І з нами наймолодший помічник президента Грузії з усією історію іло іло ви у своїй презентації озвучили основних стратегії розвитку для Грузії, які були найголовнішими. Скажіть, будь ласка, які вони повинні бути для України найпріоритетніші? Ну в першу очі що зараз Главный фронт борьбы, можно сказать, это фронт коррупции э, и уменьшение бюрократии. То есть э, сейчас первые два самых важных направления – это антикоррупционное и анти, антибюрократическое, можно сказать, потому что эти два э, направления они важны, потому что другие системы не, за, не загрузятся, если эти системы останутся в таком состоянии, в котором они находятся. Чтобы объяснить просто, если не будет педалей, велосипед не будет двигаться. Вот эти две педали, можно сказать, являются как раз-таки бюрократический аппарат, который сейчас абсолютно останавливает движение, и, и коррупция, которая тоже останавливает движение. Если мы с ним не побоимся, считайте, что остальные там реформы, например, здравоохранение, образование или прокуратура и так далее, они не пойдут ни в коем случае. Поэтому надо ориентироваться на эти два сейчас и параллельно развивать все остальные министерства. Нельзя ни в коем случае говорить, откладывать какие-то реформы на потом. Не существует реформ, которые нужно проводить потом. Сегодня в Украине нужно проводить все реформы и по всем направлениям. А что можете сказать про школу молодого реформатора, которая находится в Тернополе? А, ну, школа молодого реформатора – это ä, новая такая, идея, которая поддержана и грузинскими реформаторами, и другими реформаторами из других стран, украинцами, ведомыми украинцами, которые сейчас работают в украинском правительстве. Эта школа, она поможет отобрать лучших из лучших э, молодых людей по всему региону. Как в Тернополе, так и во всех других регионах Украины, в Киеве, в том числе. И это будет часть гражданского общества, которое мы будем знать, что готово к реформированию, которое знает, как реформировать и будет помогать в процессе реформирования. Вот эта идея эм, школы молодого реформатора. Скажи, пожалуйста, сказка. Свободы было в Тернополе. Может, вы выявили какие-то такие нехонищие проблемы на локальном нашем регионе? Ну, как я понимаю, главная проблема Тернополя это отток этих молодых людей, которые здесь обучаются, а затем покидают город или район. Почему это проблема? Потому что город не создает возможности для этих молодых людей. Заработная плата очень низкая по сравнению с другими регионами. И это все в конечном итоге не дает возможности самому развиваться. Поэтому э, здесь э, основная проблема, можно сказать, в том, э, что, что нужна дерегуляция и максимальную дать свободу бизнесу, э, максимальную дать свободу частного предпринимательства и максимальную возможность создавать для молодых людей, чтобы они на месте оставались и развивали свой город, свой регион. Вот это, можно сказать, Тернополь, Тернополь сейчас главная проблема. Ну, наряду с теми, о, о чем мы говорим по всей Украине, да, это бюрократия и коррупция. Пило, скажите, вот вы бачите светлым на нашей Украине? Разумеется, если бы э, я э, не видел э, будущего, хорошего будущего Украины, Украине, у меня бы здесь не было, поверьте мне, потому что э, в первую очередь э, надо верить в то, что ты делаешь. Если ты не веришь, это уже какая-то... Когда получается работа, которую ты просто выполняешь по каким-то другим причинам. И для меня сейчас в первую очередь очень важно, чтобы не только я верил, как я верю, а и, чтобы вы, все люди, которые будут участвовать в этих реформах, а я поверьте мне, людей, которые сюда хотят изменений много, они все должны зажечь, зажечься этой идеей, увидеть будущее прекрасное, будущее этой прекрасной страны. Ну что, дякую, Милос, за бы слово. Спасибо вам.